Чемпионат уже начался, и те полтора года, которые были у нас для подготовки спортивных объектов и два года инфраструктурных, прошли достаточно быстро. Я назову несколько цифр. На чемпионат Европы было потрачено 55 миллионов долларов. Это языковая подготовка и работа всего персонала на протяжении периода подготовки и самого чемпионата. Спортивная составляющая обошлась стране немногим в более 800 миллионов долларов. Самым главным, самым большим расходом является тот стадион, на котором мы сейчас с вами находимся. Он обошелся в 550 миллионов долларов, я подчеркиваю. И Львовский стадион порядка 200 миллионов долларов. Также мы помогали Харьковскому металлисту, и это был совместный проект правительства Украины, местных советов и футбольного клуба «Металлист». Остальные 4 миллиарда 100 миллионов были потрачены на 5 международных аэропортов, автомобильные дороги, частично реконструкцию подъездных путей и прочее, прочее, прочее. Итого общая стоимость, общая стоимость всех работ, которые сделаны за практически 4 года, составляет порядка 5 миллиардов долларов. Это все расходы, но я еще раз подчеркиваю, что спортивных расходов, которые можно напрямую отнести к чемпионату 800 миллионов, а операционных 55 миллионов. В подготовке к чемпионату, подготовке объекта участвовало 40 тысяч э, архитекторов, инженеров и строителей, которые последние два года работали практически круглые сутки, несмотря на непогоду, и на Олимпийском буквально при ураганной погоде, снегопадах, Работы велись на высоте 60-80 метров. 500 тысяч человек были задействованы смежных компаний, которые поставляли сырье, материалы и оборудование для этих компаний. Более 40 стран мира участвовали в поставках оборудования для того, чтобы чемпионат прошел успешно. На сегодняшний день ежедневно украинскую границу пересекает на 90 тысяч человек больше чем это происходит в обычные дни без чемпионата. Все аэропорты после э, первого тура матчей э, сегодня уже получают значительно больше заявок на чартеры. На остальные матчи чемпионата, очевидно, болельщики, которые вернулись домой, поделились своими впечатлениями, и мы ждем еще больше гостей на втором-третьем туре и, конечно, в плей-офф.